Здравствуйте, ребята! Итак, мы с вами учим песню Андрея Макаревича «Костер». У вас было домашнее задание выучить постановку аккордов. Какие у нас будут аккорды? Смотрите. Ля минор, вы его знаете, да? Потом до мажор, соль мажор, ре минор. Новый аккорд для вас будет ми мажор. Он ставится как ля минор, только все пальцы на струну выше. И опять на ля минор переходим. Это так играться будет куплет. Вот смотрите, начинаем играть. Значит, ля минор играется 2 раза. Пропускаем стрелку. Так, теперь смотрите. Сейчас только аккорды. Смотрите на аккорды. Ля 2 раза, до мажор 1 раз, соль мажор 1 раз, ре минор 1 раз, новый аккорд ми мажор 1 раз. И ля минор, проигрыш, вы все учили проигрыш. Вот этот, который играется вот так вот. Он будет в конце. На костре вот этот ля минор, он подчеркнутый. Так, теперь бой, смотрите бой. 1, 2, пропускаем. 1, 2. Проговариваю, но стрелку эту вторую не проигрываю. 1, 2. 1, 2. 1, 2.